Владимир Иванов, город Псков. Россия начинается здесь. У Седова красуются крома сердцу близких. Три слова закружили гурьбой облака, приняла отражение река слов. Безмолвное свечение Божья благодать и настроение. У реки твердой поступью стали, серебряным сиянием засверкали истории страницы всей России. На свете нет нигде ее красивей, звонят во все концы колокола. Россия — это Псков. И вся страна полков знамен реют ратной славы, величие нашей матушки державы. Так было и так будет на века. Князья святые смотрят свысока, защиту Божью с неба посылая, всех влагою небесной окропляя сынов и дочерей большой России, Домонт и Гавриил наши святые. Три слова — это много или мало? Нервов струна в душе задребезжала. За Родину, за край будем стоять, не отдадим землице родной пять. Собор святой с главою золотою, широкоплеч и сам хорош собою, на мысе возвышается высоком красавцем, в небосводе синеоком, а у подножия реки великой слов отражение, серебристые блики Псков сторожил, и в этом смысл есть. Россия начинается здесь. Да будет так, красуются у крома и серебра заветные три слова. Псков и Россия вместе на века стоят до зори русские войска.